Привет всем, мои дорогие, с вами Крестики Ромашки и я, Анастасия. Сегодня я вам хочу показать еще один процесс. Это процесс, сейчас скажу, точнее найду, да, и скажу. Покажу вам его в плане. Это процесс ветер перемен. У меня все собрано на него почти, кроме нескольких цветов, но я его все равно начну. А что я парюсь-то? Я сейчас зайду в сагу. Да, у меня есть сага, но я ею в принципе не пользуюсь. Единственное, что какие-то данные там, я так поняла, есть. Как-то их находят. Сейчас, секунду, я разберусь. Все, нашла. Типа калькулятор, расчет материалов, да. Здесь у меня будет Лугана молочного цвета 101. Вот такой вот кусочек, совершенно небольшой. Здесь мне показывают, что это будет размер вышивки 13,6 на 18,3 сантиметра, да. Лугана 25 каунта через 2 нити переплетения. И я взяла вот так вот, ну, пускай будет 28, да, на 27. Вот так вот, 26, да, с чем-то. Будь здоров. Арсений Романович сегодня что-то он разбаловался. Хочется, идем пообщаться. Ой. Так, начну я ее сегодня. Начну я ее немножко и отложу. Просто я хотела ее начать сегодня. Размер я вам уже показала, да, размер будет не такой большой. То есть вот как она выглядит. В основном, да, я вот некоторые схемы скачиваю, чтобы знать размеры и нитки. Как-то мне так понравилось. Ну, то есть я еще, видите, мне ни одна не отшита. То есть здесь я ничего не отмечаю. Нет, вру, одну отмечала, пробовала. Но мне не понравилось. То есть у меня бумажная схема, я люблю по бумажной схеме. Ну, вот. Конечно, схему я вам показывать не буду. Ключ. Ну, какую-то маленькую часть вы видели. Сейчас я начну и покажу вам начало процесса. Начало будет совсем небольшое, просто вот первые крестики. Здесь у меня подобраны ниточки, да. Есть и довольно яркие оттенки, как, например, синие вот на штанах, да, будут. И вот зеленый, прям очень красивый. Остальные ниточки я заказала, они придут. Просто хочу вам показать начало процесса. Не знаю. Вот хочется и все. Так что давайте. Сейчас начну. Ну, вот на этом, я думаю, я остановлюсь. Главное, я начала. Ну, вышивала я, кстати, по саге. И прогресс я пока не особо знаю. Просто я не знаю, как здесь отмечать то, что я, например, вышивала полукрестом. Ну, примерно 1%, даже, наверное, меньше будет вышито. Ну, вот. Так что начало положено. Процесс мне очень нравится. Процесс вышивки. Ну, это Лугана, моя любимая основа. Как без нее никуда. Ну, ниточки ДМС или какие-то другие. Я бы вообще даже против ничего не имела. Но так как переводить у меня в принципе
принципе, да, или как в принципе сказать, желания особо нету, поэтому, извиняюсь, Арсений Романович возмущается уже. Поэтому, если есть возможность, да, я вот купила ниточки ДМС. Вот. И то, эти у меня были в наличии для других процессов, так что остальные ниточки я жду. Заказывала у Людмилы в волшебном крестике. Это, конечно, кто-то может подумать, что это реклама, но нет. Я всегда у нее заказываю. Я думаю, вы уже поняли, что в основном я заказываю у нее. Поэтому, ну, я просто ее уже знаю. Было уже 4 года, как я ее знаю, так что, ну, я уже привыкла. И она ко мне. Ладно, все мои хорошие. Всем большое спасибо за внимание. Начало положено, да. Всем здоровья и всем пока-пока.